Всем огромный привет! Я хотела бы вам сказать, что в следующем видео я хотела бы от вас дождаться вопросов в комментариях. Ставьте мне комментарии, то есть вопросы в комментариях, пожалуйста. Ставьте пальцы вверх, подписываемся на мой канал. Вот, просто я хочу сделать через 2 видео, как бы вам, так сказать, вопросы. Ваши вопросы, вот так вот, и все. Хочу просто сделать вопрос, не знаю почему даже, вроде все, что я вам хотела сказать. Ставьте мне пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал, и слава богу, выходные, я могу уже заснять столько видео, сколько я захочу. Все, пока, ставим пальцы вверх, уже хотела так сказать, ставим пальцы вверх, подписывайтесь на мой канал, я вас очень сильно люблю.